А як називається? Це гріляш чи ні? Фора десь тут має бути. Раніше з Росії привозили їх. Один бі, бі круги. Бросай тормозяй, бросай. Чуть-чуть. Ага. Точно на цьому кругу. Да, гріляш так і називається. Да, спокійно, потихонечку ловіть. Без роботу. Я подивлюся фора має бути. Тут десь. Та пропустили, иди. Идешь, Жопись, иди, иди, блять. Жопой сидишь. Там та машина не бачишь что тебя заносит. Е нет, чтоб притормозить уже. Придурок идет. Ты на почту? Я <кхе> быстренько. <кхе> вас заблокировать эту вот он и нет а почта закрыта да а, наверное из-за сирены закрылась а, да правда я заеду а что ж закрылась а я ж любя да? так я любя могу открыть типа в сирену mm -hmm. то закрыть, типа, меня ж тебя можно заблокировать. Не надо. Бачу, Тут тоже бачу. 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 И это я еще раз. Я знаю. Это еле едешь. еду. Не еду сильно. Дивись, что... Оно, кстати, на таком слабом уже заносится. Да Тогда лучше сильнее газовать. В сторону заноса руль надо, Коль тут осторожно будешь выезжать. Давай с бодибилы на паркувал, и тут медленно-медленно идти медленно назад. Не переживай, я разберусь. Я выеду сюда, ты заезжаю, Я не дурак. Пропускаю тебя. Ага, понятно, а куда он денется.

давление, сразу температура. Ну, Кто-то к нам зашел и не побачил, кто с иным Все, Коль, давай, домой, ключи в кармане, все, телефоны взяв. Давай, а, кстати, все, все, все улетает. Юзер в блок улетает. Прощаемся, юзер. Полетел. Че полетела? Поехали. Давай, давай, стоп отошел ничего отошел это такие шутки не люблю на прямом перенос переносом предупреждают сразу машину посты телепа машину блять телепа машину по всем сторонам даже блять не расчищают не посыпают машину в любой момент ты может крутануть в любой момент может крутануть машину колеса забиваются вот этим снегом блять в любой момент машину может крутануть на 180 градусов в любой момент їдеш по этому пчелоди. Вот вы едуте факточку. Ні, стоишь ды, дорогой, стоїшь ды. Хто тебе не пусти? Хоть дай 20, давайте 27. Хто тебе не пустить, да? Щоб дайте за тебе, коли думалаш. Так особенно на поворот. О. Так у меня, блядь, главное, сука, едешь, блядь, дебил. Куда тетя пиздуешь на дорогу? Вот этому жабуриню хуже некуда ехать. Тут хоть вот эти бордюры, знаете, что они немножко машину держат ровно. То и хуи на грузовике, блядь, и не, не останавливается придурок по кольцу. Я выезжаю, заехал на кольцо, оно прется. Дебильное. Это. дебильное. Видите, так это водители с опытом. Это же не какие-то придурки управляют этими машинами. Дебилы. Просто дебилы. Мы начали тормозить и нет. кольцо. Все, Все, у меня главное. свидание. Редко, когда бывает, съезд с кольца не главное. Тут почистили, да, Почистили. Это ужасная дорога. тут сейчас. Ужасная. Самая хуевая. Чуть-чуть, блядь, туда-сюда и повело. стороны еще чище вообще Один ты не дебил да я не дебил вы видите как я езжу да, не дебил да я пропускаю я не лечу я понимаю где опасно где не опасно Да, не дебил поняла кобыла. не дебил вот именно видите вот сейчас еду цепляется так у меня километр час скорость эту машину да. да не дебил ну, если по факту говорите, ему ну, пиздеть хуй. Если я еду по кольцу, оно едет навстречу. То кто он, блядь? Если он, я по кольцу еду, он, блядь, летит. То кто? И кто дебил из нас? Я, или ты? Чи, чи вы вместе? Плохо отправляешься. Один я не дебил, да? Шура. Летела, осталось срочно. Вот ну, сейчас я буду ехать, машины, блять слева едут, а я буду лететь, да? Нет, конечно. Я стою, жду. Да куды кино гору еду? Куды кайду? Все, у меня главное пока все. Они должны все пропускать. Да, я не ехал. Все, бачите, стала машина. Ну, я еду. Все, свою полоску. Рассуждаете.